Самая последняя реформа относится к тому, что мы называем словацкой моделью дуальной системы. Она не похожа на то, что разработано в Германии, потому что наши ученики еще не работают в компании. Они все еще ученики. Поэтому школа отвечает за их подготовку, за финальный результат, за их качество квалификации. Но сейчас законодательство позволяет компаниям, которые готовы к тому, чтобы предоставлять практику, производственную практику в школах или у себя. И это очень важный шаг к тому, чтобы улучшить качество. И поэтому есть и налоговые льготы для компаний, которые желают участвовать в этом процессе обучения, в отличие от предыдущих моделей, которые не позволяли это. Теперь мы имеем разные альтернативы, разные модели предоставления практических знаний, практических тренировок и в рамках школы, но в школах это сложнее сделать, потому что у них нет современного оборудования. И второй вариант — это подписание контрактов между школами профессиональными и компаниями, которые участвуют в подготовке этих студентов. К сожалению, они еще не могут воспользоваться сполна налоговыми льготами, но процесс запустился, и компании, которые заинтересованы в подписании контрактов, личных контрактов трудовых с студентами, они заинтересованы в том, чтобы участвовать в процессе обучения, а школа отвечает за теоретический аспект их подготовки. И в этом похожи они на германскую модель.